Добрый день, возлюбленные братья и сестры, с вами Андрей Кочергин в своем бессмертном проекте «Рожденный в СССР». Я русский православный человек. С нескрываемой радостью еще раз хочу поделиться с вами выходом второго издания книги «Резинострел» под общей редакцией проекта «Ветер». Основной автор этой книги Алексей, действующий сотрудник, что характерно, инструктор ведущих спецподразделений нашей страны, абсолютный практик. Почему именно я хочу привлечь ваше внимание к этой книге? Книга интегрированная, комплексная, от идеологии до тактики, техники и юридических аспектов. Она является авторской. Вы можете с автором не соглашаться. Ему по большому счету похрену. Но это тот самый парень, который учит наших ведущих специалистов применять оружие. Более того, не на пальцах, а прямо показав. Все, кто знает его позывной, все, кто знает, о ком идет речь, знают о действительно достаточно тяжелом пассажире, но при этом, что характерно, даже его недруги отмечают его действительно выдающиеся стрелковые качества и методические возможности. Еще раз покажу, как это выглядит. Это выглядит вот так. И сзади это выглядит вот так. А книга именно написана с иллюстрациями и переполнена рекомендациями. Вот в таком количестве. Это вот все написано про то, как, когда, при каких условиях применять травматическое оружие на территории Российской Федерации. И написано, что характерно, сотрудникам правоохранительных органов, который четко понимает критерии оценки ваших действий и, скажем так, тактические условия применения. То есть иллюзий ни одной. Я искренне рад этой книге хотя бы потому, что появляется новая российская школа огневой подготовки, которая во многом вместила в себя наработки Советского Союза, тот самый old school, который я любовно представляю всем, кому не попадя, в погонах. И то, что, скажем так, получило место вот в этом ряду по итогам локальных конфликтов, а еще раз напоминаю, автор человек воюющий, а не какой-то умозрительный пассажир, который решил рассказать о чем-то крайне важном. Итого, рекомендую. Находите в интернете проект «Ветер». Он существует. Записывайтесь к ребятам на тренинги. Они, кстати говоря, много чего дают для гражданских, касаемо гражданского оружия, применения его в практических задачах, касаемо именно резинострела, то есть травмата. И я думаю, что минимум будет о чем подумать после этого. Напоминаю, я искренне благодарен судьбе за то, что она познакомила меня с Александром Ивановичем Петровым. Считаю его уникальным инструктором. И считаю, что именно на таком энтузиасте, как он, во многом держится еще наша огневая подготовка. Категорически не приемлю IPSC как таковое. И хочу всем пожелать оставить его в русле хорошего, милого, забавного спорта, но не тянуть его в боевую подготовку, потому что это неприемлемо с точки зрения тактической, с точки зрения внутриполитической. Нам американские методики не нужны. Хотя бы потому, что они американские. Уж простите меня за популизм. Я категорически уверен, что как можно больше нужно писать, хотя бы потому, что написав, вы увидите свои ошибки или услышите о них, чтобы их исправить. Но в данном случае я, перечитав книгу, не нашел ни одного серьезного разногласия в моем понимании огневой подготовки. Что означает минимум одно. Мы думаем одинаково, мы двигаемся в одном направлении, и это очень радует. Спасибо Алексею за этот подарок.
Спаси, Господи, всех нас, ребятам в погонах, вернуться домой целыми и невредимыми, выполнив боевую задачу. Ангела в каждом деле. Благословения Божьего вам в вашем ратном труде. Спаси, Господи, люди Твоя.